Приветствую, дорогие подписчики, гости канала. Вы на канале Таро-дома. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на 27 мая. Это у нас с вами среда. Смотреть будем на колоде пассианс. Все знаки зодиака от Овнов до Рыбок в одном видео. Значит, у нас с вами день будет идти под влиянием аркана Жрица и аркана Влюбленные. Поэтому весь этот день у нас будет, знаете, как мы будем сфокусированы на отношениях. Отношениях, не знаю, там личных, деловых, рабочих, дружеских, родительских и так далее. То есть я думаю, что будет много событий выпадать, показывающие на какие-то встречи, возможно, конфликты, возможно, какие-то взаимоотношения там и так далее. Ну, так как аркан Влюбленный, да, это аркан союзов. Я думаю, что это будет такая главная тема у нас в этот день. Ну, посмотрим, да, какие эти союзы будут позитивные, они будут давать хорошие результаты, радость, либо это будут предупреждения о конфликтах. Мы с вами как раз и посмотрим. Первые Овны. Овны, среда, 27 мая. События дня. Основные события у Овнов в среду. Покажите мне. Ну, первое, что я вижу, время. Может быть, сложно будет договориться, встретиться в определенное время. Деньги. Колодец. Череп нельзя. Да, видите, есть мечи. Смотрим горизонталь, вертикаль еще. Нет. О, есть удача. Подкова. И здесь не вижу. Получается 5, раз, два, три, да, 5 событий. Первое показывает, что со временем могут быть сложности, проблемы в этот день. Можете, не знаю, там спешить, либо наоборот долго ждать, либо переноситься могут быть какие-то встречи. Дальше с деньгами. Скорее расходы, чем доходы. Мешочек с деньгами. Разочарование, конфликт. Опять же, скорее всего, что конфликт будет с кем-то из ближайшего окружения, не с чужим человеком. В счете выпадает разочарование, печаль. Ну, как следствие, скорее всего, этого конфликта. Ну и плюсиком есть еще удача. В этот день также вам может повезти. Возможно, удача, там, не знаю, связана будет с деньгами. А конфликт, допустим, будет из-за времени в этот день. Ну, опять же, это мои предположения. Возможно, у вас каждое событие проявляется по-своему. Так что вот такой вот день. Есть и плюсы, но есть и предупреждения. Благодарю за внимание, Овны. Переходим к Тельцам. Тельцы. 27 мая. События дня, Тельцы. Бабочка первое, что я вижу. Дерево. Сундук нельзя. Колокольчик тоже нельзя. Сердце. Чашка чая. Гость и друг. Змея. Бокал. Тоже бокал и змея рядом. Да, и замочек.
Так, теперь проверяем здесь. Значит, корабль нельзя. Да, есть мечи. К сожалению, но есть мечи. Угу. Получается, смотрите, в этот день у вас выпадает деловой разговор. Да, вот у вас карта влюбленный проигрывается как разговор с кем-то. Рабочий, деловой. Приглашение, застолье, гости, общение с друзьями, дружеские встречи, общение со змеей. То есть в этот день кто-то может вас подкалывать и делать какие-то замечания. И также еще может открыться тайна. Что-то интересное узнаете в этот день. Кстати, тайна это у нас жрица, аркан жрицы. Поэтому вот в вашем случае еще и жрица тоже проиграется, как откроется какая-то информация, которую вы до этого не знали. И предупреждение, конфликт может быть. Ну вот опять же, может быть это мероприятие, и на этом мероприятии может быть какой-то конфликт. Так что либо деловой разговор может закончиться конфликтом, так тоже можно прочитать. В общем, ваша задача постараться избежать в среду конфликта. Благодарю за внимание и переходим. А может быть конфликт змея. Да, вот тот человек, который будет язвить в вашу сторону, да, там ядом брызгаться, вы как бы терпеть не будете, что-то в ответ, возможно, скажете. Благодарю за внимание, тельцы. Переходим к близнецам. Так, смотрим. Где у меня близнецы? Ага, перепутались с раками местами. Ой, что такое близнецы? Карточки поменялись местами. Чуть не убежали сами карты. Близнецы, 27 мая. События дня. Близнецы. 27 мая. Близнецы. Угу. Первое яблоко и шарики. Яблоко, слезы, шарики, хорошие новости. Возможно, слезы радости. Ключ. Тоже хорошо. Ножницы нельзя. Деньги. Может быть, какая-то ключевая важная покупка будет. Деньги, ключ. Либо откроется новый источник дохода. Можно так прочитать. Бабочка. Весы. Так, здесь нет, здесь нет. Здесь не вижу. Получается, у вас в среду вас ждут хорошие новости. Ключ. Перед вами открываются какие-то новые двери. Либо решается какая-то сложная задача. Слезы, деньги. Ну, деньги скорее расходы. Деловой разговор и сложный выбор. Весы. Колебания, сомнения, выбор. Поэтому вот такие события для вас. Значит, также, смотрите, близнецы, кто родился 27 мая, у вас весь год будет идти под влиянием этих двух арканов. Аркана жрицы и аркана влюбленные. Поэтому вот в этом году могут выстраиваться какие-то новые отношения. Или наоборот, разрушаться старые отношения. То есть тут, скажем так, фокус внимания будет идти на ваши отношения с другими людьми в этом году. Могут вылазить тайны в союзах. То есть если кто-то где-то от вас что-то скрывал, прятал, не договаривал, там, скрывал свои истинные намерения, да, вот в ваших отношениях, то вот это все может в этом году выйти наружу. Поэтому вот будьте к этому готовы. Может быть, кто-то вас втайне любил, признается, да, в этом. Или наоборот, там, у вас были какие-то отношения, но человек скрывал свои истинные мотивы, то вы тоже можете это узнать. Поэтому год интересный будет. Благодарю за внимание. Переходим к ракам. Так, раки. 27 мая. 27 мая. Среда. События дня раки.
Дерево первое, что я вижу. Так, сейчас секунду, окно закрою. Все. Начали косить траву, мешают мне звуком. Колодец. Череп. Цветочек нельзя. Свиток, бокал. Корона. Так, корона. Нет, нет. Подсвечник. Нет, нет, нет. И маска еще есть. Угу. У вас получается, проигрывается оба аркана, и тот, и тот. Значит, смотрите, влюбленный проигрывается через деловую встречу и общение с влиятельным человеком. Да, вот это влюбленные. А жрица проигрывается через маску. Откроется истинное лицо какого-то человека. Да, вот сорвутся маски, и вы узнаете правду. Вот это вот так проиграется. Также у вас еще выпадает какое-то мероприятие, застолье, приглашение. Как я сказала, уже деловая встреча, общение с влиятельным человеком. Тема здоровья может быть тут под вопросом, потому что выпал череп. Это всегда какие-то болезни, плохое самочувствие, усталость. Поэтому тут по здоровью может быть вопрос. Разочарование рядом еще, печаль. Может быть, как я сказала, что здесь ухудшение здоровья может быть из-за сильных негативных эмоций каких-то. Вот оно может так проиграться. Ну, допустим, там перенервничали, да, и начала там голова болеть, там, или давление упало, или наоборот поднялось. Поэтому вот это вот может быть так. Опять же, из-за чего разочарование? Из-за того, что обман открылся, маски сорваны. И, возможно, вот какой-то человек, которому вы доверяли, любили, нравился вам этот человек, выяснится, что он обманывал, и из этого идет разочарование. И еще есть надежда, подсвечник. Все-таки надежду вы не теряете в этот день. В общем, вот такие события. Есть предупреждение, обман и разочарование. Благодарю за внимание. Так, и переходим к львам. Львы. 27 мая. События дня, львы. Покажите мне, что будет у львушек в среду 27 мая. Как пройдет день? Так, как пройдет день? Угу. Мешок с деньгами, первое. Цветочек. Подкова. Корону нельзя. Два сердца. Машину еще пропустила и флаг. И змея есть. Ну, теперь смотрим горизонталь, вертикаль тоже. Проверяем. Значит, кораблик нельзя соединить. Здесь нет, нет, нет. И здесь у нас с вами нет. Получается, значит, в среду у вас какие-то события связаны с деньгами. Скорее расходы. По мешочку это какие-то проплаты, покупки там и так далее.
Значит, исполнение желания, а может быть, что-то купите себе, что давно хотели. Исполнение желания, удача, причем еще, да, вот как-то по удаче повезет, и вот это желание исполнится. Победа в работе, в делах, любовь. У вас карта влюбленный, проигрывается как ну, какие-то хорошие события в личной жизни. Поездка. Опять же, поездка, победа. Если какая-то дорога намечается в среду, то она может быть успешной, результативной. И змея, ну, в этот день кто-то может вам завидовать, кто-то может подкалывать вас, там, знаете, язвить. Поэтому тоже вот имейте в виду, что вы можете встретиться с таким человеком. Но иногда проигрывается так, что, допустим, мы встречаемся, но этот человек в нашу сторону не проявляет, да, эту там какую-то агрессию, свою ядовитость. Но он такой по своей природе. То есть вы понимаете, что этот человек может, да, если надо, там, за словом в карман не полезет. Поэтому иногда змея, ну, это тот человек, который, в принципе, с которым мы хорошо общаемся. Поэтому тут я вам не скажу. Это только уже когда день проходит, понятно, как оно проигрывается. Еще вместе с дорогой может быть, например, какая-то сложная дорога. Да, это может быть там серпантин, например, горная дорога. Или это может быть еще, например, поездка вместе. Или в транспорте может быть человек, который там будет всех доставать. Да, вот, по змее. Там, ну, по-разному. В общем, оно может проигрываться разными вариантами. Благодарю за внимание, львы. Переходим к девам. Так, сейчас у меня убежала карта. Ну вот, скорее всего, дорога точно будет. Прям у меня карта улетела. Поехали. Значит, девы. Смотрим. 27 мая. События дня девы. Угу. Сразу же первая роза выпала. Проигралась карта влюбленный через розу. Солнышко нельзя. Что я у вас ничего не вижу. Сейчас еще посмотрю горизонталь, вертикаль. А, есть еще победа. Если вдруг вы что-то где-то находите, то у вас будет проигрываться это событие. Есть еще этот, господи, не череп, на череп смотрю, колодец. Так, здесь нет, ну не вижу я, не вижу. Получается, увидела только 3 события. Первое, свидание в этот день может быть, ну либо какая-то приятная встреча, если, допустим, вам на свидание не с кем идти. Дальше, победа в работе, в делах. Тоже вот 2 события, оба хороших. Победа в делах, успех плюс свидание. И одно событие не очень приятное, это глубокие переживания, печаль. Но опять же, когда рядом нет событий, сложно сказать, с чем это связано, а иногда это вообще ни с чем не связано. То есть это может быть, там, не знаю, где-то что-то увидели, вас растрогало, расстроились, там, не знаю, какую-то новость прочитали, услышали что-то, допустим, вас вообще не касающееся. И вот оно вот так проигрывается. О, еще есть якорь. Ну, по якорю, возможно, на вот этом свидании вы будете долго. Якорь – это когда мы в каком-то месте долго находимся. Либо на этом свидании будет разговор, например, о стабильности, о том, что нужно там отношения перевести там на новый уровень. Ну, или если это просто приятная встреча, то она может быть долго. В общем, из предупреждения только печаль. Но я не знаю, мне кажется, что она как-то вот не будет касаться вас лично. Потому что из практики я уже знаю, что если вокруг не выпадает ничего, но видите, пустое поле вокруг, то это обычно вот какая-то такая история, когда мы там расстроились,
и через 3 минуты уже забыли про эту историю. Поэтому так. Благодарю за внимание и переходим к весам. Весы. 27 мая. Среда. 27 мая. Среда. События дня. Весы. Ножницы у вас. Колокольчик. Змея. Угу. Разговоры о победе, о успехе в делах. Машину нельзя. Корону нельзя. Так, здесь не вижу. Не вижу. Получается... Сейчас я еще проверю горизонталь, вертикаль. Нет. 4 события. Первое событие у вас решение вопросов. У вас может быть в среду решится какой-то вопрос, который вас там мучает. А дальше будут пустые разговоры, болтовня о победе. То есть, скорее всего, вы с кем-то можете потом обсуждать решение этого вопроса. И, скорее всего, что он для вас решится, видите, с хорошим результатом, с победой будет. И змея, опять же, это контакт, встреча, разговор с человеком, у которого достаточно такой сложный характер. По своей природе человек, да, вот может там, не знаю, язвить, делать какие-то замечания, обзывать других людей там и так далее. То есть имеет такой острый язык. Но не всегда эта змея, да, вот брызгается у нас своим ядом. Иногда это просто, вот такой человек. Допустим, к нам относится хорошо. Так что, может быть, у вас как раз вот этот разговор пустой будет с этой змеей, и вы будете обсуждать вместе эту победу. Может быть так. Вот такая вот информация для вас, весы. То есть у вас все события хорошие, кроме вот пока змея непонятно как проиграется. Благодарю за внимание и переходим к скорпионам. Так, скорпионы. 27 мая. 27 мая. События дня. Скорпионы. Среда, скорпиончики. Угу. Лебедь. Змея. Колодец нельзя. Солнышко есть. Отлично. Сегодня прям змея, звезда расклада. Практически каждому знаку выпадает. Рыба. Рыба и мечи. Книга. Так, здесь не знаю. Получается, здесь я не вижу. Смотрим с вами, что выпало. Змея,
Это контакт общения с человеком, у которого длинный язык в этот день. Но так как рядом, в принципе, выпадает солнце, радость и верность, ну, я не думаю, что здесь, может быть, проявляется просто общение с таким человеком, но к вам он свою агрессию, там, яд этот проявлять не будет. Солнце – это радость, хорошее настроение, верность, гармоничные отношения в паре, посещение госучреждения, казенный дом, конфликт. Вот у вас влюбленный проигрывается как выяснение отношений с кем-то. Споры, конфликт, желание отомстить там и так далее. И скользкое дело. Вот опять же, возможно, кто-то вас втянул в какую-то историю, вы это выяснили, да, и по конфликту начинаются разборки. Поэтому тут, видите, они рядышком выпали. Скорее всего, это будет одно событие. Солнце еще может показывать ясность. Да, допустим, какая-то ситуация стала ясной, понятной, да, вот про вот эту рыбу. И вызвала конфликт. Так что такая вот история для вас, скорпиончики. Так что в среду можете попасть в какую-то неприятную историю по рыбкам. Но вы можете в этот же день как бы и узнать, что это какая-то мутненькая история. Надо быть осторожными. Такая информация для вас. Смотрим дальше стрельцов. Стрельцы, 27 мая. Среда. Среда, стрельцы. Угу, письмо. Подарок. Приглашение. Солнце, корона. Угу, также есть сердце. Сундук нельзя. Бокал нельзя. И здесь нет. Значит, стрельцы, что у вас получается? Получение информации, новостей, приглашение. Возможно, приглашение в виде смс-ки будет. Приглашение, новости, подарок, радость, хорошее настроение, корона, общение с влиятельным человеком и общение с друзьями. Но очень похоже на то, что, смотрите, идет у вас приглашение, куда-то вас пригласят, там, где будет, может быть, какая-то вечеринка. Друзья, радость, подарки, как вариант. Может быть, там кто-то из друзей, да, вот в этом коллективе кто-то будет, какой-то влиятельный человек. Корона может так еще показывать. И вы будете с ним общаться. В общем, у вас все события хорошие. У вас много приятного общения в этот день. Благодарю за внимание и переходим к козерожкам. – 27 мая. Козероги, события дня. Так.
Угу. Тайная встреча у вас получается по жрице проигрывается. Это событие тайны. Все, что связано с тайнами, у нас идет по жрице. Череп. Угу. Роза, свидание. Подкова, удача. Ну, влюбленный тоже у вас проигрывается через свидание. Угу. Подарочек. Нерешенный вопрос. Цепь. Рыбу нельзя. Здесь я не вижу совпадения. Получается, у вас в этот день может быть тайная встреча с кем-то, тайное свидание. Тема здоровья может подниматься. Будете решать вопрос, связанный со здоровьем. Причем это не только ваше. Это может быть, там, не знаю, здоровье членов семьи. Надо там зайти маме за таблетками, сводить ребенка к стоматологу. Ну, как бы тема здоровья, она может быть актуальна в этот день. Удача в этот день, приятная встреча, роза, может быть личное свидание, допустим, подарочек и нерешенный вопрос. То есть у вас точно все хорошо в личной жизни, здесь свидания, подарки, удача. Но вот почему-то, видите, эта удача не помогает вам решить какой-то вопрос. Это все, что связано с делами и работой, здесь у нас идет по цепи. И если мы посмотрим, ага, вот они, видите, ножницы 2 половины. Ну, как бы решение вопроса близко. Близко. Возможно, кстати, решению помешает здоровье, болезнь. Тема здоровья помешает. Потому что, видите, если бы ножницы выпали здесь, они бы сложились, а так, получится, болезнь мешает. Вот, может быть, так проиграть. То есть какой-то вопрос может не решиться в среду. Такая информация для вас, козерожки. Благодарю за внимание. Переходим к водолеям. Водолеи. 27 мая. Водолеи. События дня. Первое. Замок. Первое событие. Угу, цветочек. Хорошо. Печаль. Либо второй вариант еще мог быть череп. Но я увидела печаль. Если вы увидели череп, тогда это болезнь. Тема здоровья. Флаг, победа. Здесь не вижу. Смотрим горизонталь, вертикаль. Есть мешок с деньгами. Так, ага, да, и есть успех. Лавровый венок. Здесь нет, и здесь не вижу. Получается, что у вас? У вас, значит, проигрывается аркан жрица, проигрывается через открытие тайн. Была какая-то тайна, но в среду эта тайна откроется, вы узнаете правду. Дальше, исполнение желания у вас может быть в этот день. Победа и успех в делах, в работе. Расходы, мешочек с деньгами, покупки, траты и разочарование. Вот опять же интересно, разочарование и победа. Может быть, победа будет не такой, как вы рассчитывали, или там не с таким результатом, вроде как победа, знаете, есть, да, результат. Немножко не так, да, хотелось бы лучше. Опять же, хотя тут
Вот эта вот глубокая печаль, она может быть связана с чем-то другим. Например, с тем, что вот открылась информация, эта информация не очень мне приятна. И вот отсюда идет эта печаль. Так что, ну, будет понятно только, когда пройдет день, как они уже между собой перекликаются. Они, бывают, проигрываются отдельно. Бывает вообще, может, допустим, 4 события указывать на одно. То есть тут как бы предугадать, предсказать невозможно. В общем, вот такая информация для вас. Из предупреждений, что вот может быть разочарование. Из плюсиков это успехи в делах и исполнение желания. Смотрим дальше рыбок. Остались у нас рыбки. Рыбы 27 мая. 27 мая, события дня рыбы. Подсвечник. Сердце. Подкова. Конверт. Якорь. Бокал. Машина. Молния. Солнышко нельзя соединить. И здесь нет. Значит, смотрим, что у вас тут повыпадало. Событий много. Надежда у вас какая-то есть на среду. Прям с утра вы просыпаетесь и с надеждами на этот день. Общение с друзьями будет в этот день. Он для вас будет удачным. Удача. Может быть, какое-то мероприятие, застолье. Опять же, да, вот может быть с друзьями. Общение с друзьями, получение новостей, информации. Причем новость будет просто как гром среди ясного неба. Для вас молния показывает, да, шарашит вас эта информация. Дорога может быть в этот день. И по якорю вы можете поставить точку, что-то закончить, доделать. Либо второй вариант, еще якорь может показать, что мы где-то надолго останавливаемся. Ну, например, там на том же мероприятии, да, проводим там много часов. С машиной якорь может показывать прибытие, да, вот в точку, из точки А едем в точку Б, и в этот день уже как бы приезжаем. Может еще так проигрываться. Заякоритесь где-то. В общем, вот такие события для вас. Ну, из такого, что вот из предупреждающего, это вот эта новость. Она может быть как со знаком плюс, очень, да, новость, которая вас обрадует, либо там могут быть вопросики, да, потому что это может быть как хорошая история, так и не очень. Но будем надеяться, что у вас это будет очень хорошая новость, которая вас очень сильно удивит. Благодарю за внимание, рыбки, и жду вас на своих новых видео.